Так, добрый день, мои хорошие. Сегодня мы сделаем такой раскладик. Стучит, гремит на пороге. То есть самое ближайшее будущее, в течение нескольких дней, расклад будет актуален на тот момент, когда вы его откроете. Через 10 лет откроете. Он будет актуален через 10 лет. Так, расклад общий, проиграется не у всех. За личными раскладами добро пожаловать ко мне на личный прием. Контакты в шапке профиля. Ну и мы начинаем. Что же у вас на пороге? Что же у вас стучит, гремит? Так. Ну, мои хорошие, вот я смотрю, смотрите, какая-то печалька. Что-то рушится. Знаете, может быть, отношения. У кого-то, может, девчонки, проиграться отношения, как-то потихоньку скатываются вниз. Вы это видите, и у вас прям печаль печальная, и вы видите, что это разрушение. И вот прям депрессуха. Вы пытаетесь найти какой-то выход. Может, кто-то пытается что-то исправить. Причем, знаете, пытаетесь это быстро сделать как-то, потому что, ну, нужно что-то сделать, чтобы спасти. Так, что еще стучит, гремит? Девчонки, стучит, гремит. А кто-то из прошлого на пороге. У кого-то кто-то из прошлого появится. И он, скорее всего, уже объявился, просто вы не знаете. И он такой, значит, знаете, через соцсети, через знакомых пытается что-то узнать о вас. Пытается, знаете, прозондировать почву. И вот его появление изменит жизнь. Как разделит на до и после. Очень сильная трансформация произойдет. Возможно, для кого-то даже это будет болезненно, девчонки. Потому что трансформация, вот эти большие перемены, они всегда, знаете, вот легко и просто не происходят. А зачем он объявится-то? А плохо ему без вас, девчонки. У него прям апатия, руки опускаются. Ничего ему не в радости. Другие девки не в радости. Ничего не радует. Страхи. Страхи у человека в душе. Причем очень сильные. Да, он такой прям разбитной парень. И все такое. Но без вас совсем ему плохо. Руки опустил. Вы знаете, у кого-то может это проиграться и тайный поклонник. Как бы человек, любовь тайная. Вы знаете, вот, может быть, он семейный или еще что-то. Может, вы не хотите афишировать эти отношения. И здесь еще какая-то, знаете, вот он объявится и будет присутствовать какая-то ложь. Либо же объявится, и вы узнаете какую-то тайну. Вот что-то вы узнаете. Но, девчонки, делите на 1000, это будет какая-то ложь. Человек, возможно, будет еще и говорить так, как ему будет удобно. Вот. А почему он так будет делать? А потому что боится потерять вас. Остаться у разбитого корыта. Вообще без нифига. Как говорится, без никто. А потому что вы для него очень такая, знаете, самодостаточная женщина, которая твердо стоит. У которой все накормлены, сыты, одеты, обуты. Я не знаю. Дома всегда тепло и вкусной едой пахнет. Уютненько.
Чем все это закончится? Сейчас, мои хорошие. Такое впечатление, знаете, вот, как будто бы будет расстояние между вами, девчонки. Вот смотрите, как расстояние, как будто преграда между вами какая-то. И он захочет эту преграду убрать. Вот, преграду убрать. Но опять же, все у него будет под контролем. Пытаться будет манипулировать. Это 100%. Пытаться будет контролировать прям жестко так. Вот. Ну и посмотрим карты в разрезе. Но, смотрите, девчонки, что-то за пазухой нехорошего человека, как нож в спину. Либо же, вот знаете, вот как бы он придет, где-то гульнул, хвостом вильнул и пришел. Встречайте меня вот такого счастливого, вот такого хорошего, принес вам кучу счастья и всего на свете. Вот. Вот, мои хорошие, вот такой он. А вам решать, принимать его, не принимать. И все такое. Но человек довольно-таки, ну и по карте вот этой карте. Махровый бабник, любитель женщин. Все, мои хорошие, на этом закончим. Всем добра. С вас лайк и подписка, чтобы не потерять мои видео. Пишите в комментариях, у кого что проигралось. Я буду очень рада. Всем пока-пока.